Ассаламу алейкум, мир вашему дому. Вы на канале 8 атмосфер и с вами я, Шамиль. Данное видео касается очень распространенной темы частого срабатывания осушителя, а может быть даже влагоотделителя на еврокамазах. Собрали на машине систему, ну как, не собрали, а перекинули с рамы на раму. Поставили осушитель. Осушитель интересный в плане того, что здесь выход идет под 22 диаметр резьбы, а обычно идет 12. И здесь внутри еще стоял клапан. Поэтому я думал, здесь он как бы двухконтурный или двухсекционный, чтобы больше подача воздуха была. Соединил трубку сюда на цифру 4. Вот видно 4, 23. Сверху 4, снизу 23. Вот эту тонкую трубку соединил, что идет на регенерационный ресивер. Перед сбросом шипел сюда на выход. То есть, ну как, в регулировку. Сюда шипел и потом начинал сбрасывать. Переставили обратно, снял фильтр. Посмотрел. Ничего путного, конечно же, так и не нашел. Но потом переставил сюда. И все заработало нормально. Убрал внутри клапан. Обратный клапан. Пластина с отверстиями круглая. Пружина и резиновый клапан. Как на РДВ. Такой же, как здесь стоит, который. Снял клапан, соединил. И вроде бы все заработало. Но заработало как? После сброса начал часто работать осушитель. Здесь чуть шипело, места были, где пропускал по чуть-чуть воздух. Устранили эти все утечки воздуха. Чуть дольше начал держать, но все равно срабатывал часто. То есть здесь на манометрах давление 8, а он срабатывает. То есть не успевает стравить, не успевает израсходоваться воздух, но он срабатывает осушитель. Заглушил машину. Вот он, стравил отсюда воздух. Эта трубка как раз идет, вот она, подача. Это идет у нас туда, на четырехконтурный, один и тот же канал. То есть пока в этом канале есть воздух, разгрузка не начинает качать. То есть здесь давление падает в этих трубках. Он потом закрывает сброс и начинает качать систему. Нажал этот клапан, он чуть-чуть пошипел и замолчал. Воздух закончился. Манометр. Это сейчас там проверяли этого ли. Как показывал воздух 8, так и показывает. То есть в трубке давление падает. В трубке падает давление, а на манометре в системе давление не падает. Здесь вот в этой трубке падает давление, которое идет с РДВ на четырехконтурный. А здесь у нас в системе, значит, давление все нормально. Открутил вот эту крышку. То есть задача была такая, чтобы в этой трубке давление оставалось такое же, как в системе. В системе давление падает, а здесь тоже падает давление одинаково в системе. И он начинает качать. Суть в том, что защита, мое предположение, до падения, я не знаю, до 7, до 6, она, я так думаю, должна все равно в эту трубку подавать воздух. На старой системе это, мне кажется, было чуть-чуть как бы лучше сделано в плане того, что здесь стоит 3 баллона, и нижний баллон один стоит между защитами, тройной и двойной, считай четырехконтурный клапан, стоит между защитами и осушителем, или РДВ, или разгрузкой, и в большом баллоне давление падает
намного дольше, чем в этой одной трубке. Поэтому на них из-за защиты такой проблемы не бывает. Поэтому открутили эти 4 болта. Вытащил я внутренности. Здесь внутри стоит клапан. Вот этот клапан. Он перекрывает воздух, обратно не дает уйти вперед. Здесь внутри я просверлил отверстие. Отверстие можно 8-ой, 6-ой. Главное не во все тело, потому что здесь стоит внутри пружина. 6-й сверлом хватит отверстия. Просверлил отверстие. Поставил все внутренности обратно, чтобы на вот эту как бы диафрагму нагрузки не было. То есть, если все внутренности выкинуть отсюда, воздухом диафрагму давит в эту сторону и ее со временем разрывает. Поэтому я просверлил здесь отверстие, поставил этот клапан обратно. И единственное, что пружина сильно не толкала, выкинул этот, как бы, пружину держит, стаканчик этот. Потому что ставить ее тяжело было на месте здесь. Выкинул стаканчик, пружина придерживает давление. И у нас получилась трубка эта, то есть на осушитель. И верхняя трубка идет на этот баллон. То есть пока в этом баллоне не упадет давление, там до 7 атмосфер или там до скольки, где-то плюс-минус 1 атмосфера он пляшет. Например, на 8 если сработал, до 7 падает, опять начинает качать. И у нас этот баллон, осушитель, напрямую идет воздух. То есть сюда соединил кусок короткой трубки, подул, сюда выходит воздух. Отсюда соединил, подул, сюда выходит. Собрал, отсюда в эту кусок трубки соединил, сюда подул, отсюда воздух выходит. Все, транзит здесь получается. Никакой клапан ничему не мешает. И осушитель заработал нормально. Перестал чихать. Работает в штатном режиме. То есть здесь даже если он чуть-чуть воздух, утечка, даже если здесь будет, от 4-контурной до осушителя, здесь стрелки должны падать. Я раньше думал, что это именно из-за этой трубки утечка давления идет, поэтому он часто срабатывает. Но если там утечка давления идет, все равно со всей системы это минимум хотя бы 3 баллона. 3 баллона, пока давление не упадет, он не должен срабатывать. А здесь я подключил 1 баллон, и он уже начал работать нормально. То есть, если там даже где-то там по чуть-чуть травить, 1 баллон, он намного больше воздуха хватает, давления, чем в этой короткой трубке. Так что, друзья, снимайте этот колпачок, сверлите отверстие в этом клапане. Если чихает этот РДВ, осушитель или влагоотделитель, но это касается именно на КАМАЗов Евросистемой. Там у них между защитой и осушителем баллона нету, резервного баллона. В принципе, для чего, оказывается, еще он нужен, не только на старых КАМАЗах, для сбора влаги и всякого масла, влаги и всего остального. Но еще он не дает как бы чихать РДВ, часто срабатывать. Спасибо за просмотр и удачи на дорогах. Ассаламу алейкум. Мир вашему дому.